Добрый вечер, девочки. У меня шок, честно, шок. Я прям 5 минут назад я сняла видео, да. Я сегодня только купила своему маленькому антипаразитарную программу, но из всех вот этих папайи, абрикотап, я им взяла чеснок, взяла суперфлору взяла и, по-моему, все. 4-5 препаратов. У меня прям шок, я аж не могу слова связать. Я дала ему, он, вернее, съел только 2 папайи. Больше он, остальное у меня все выплюнул на пол. И это, я еще рицин взяла. Он все это выплюнул, он только вот эти 2 папайи съел, и только что он покакал. Я в шоке, представьте, у него черви полезли. Я вам сейчас видео пришлю. Я вообще такого не ожидала. Я думала, через неделю, наверное, там хотя бы начнется, ну, там, по отзывам смотрю, 3-4 дня. А у него через 2 часа, представьте, черви полезли. Ёпаша мать, они все живые, все шевелятся.